Титячі теплі долоньки залишають кольорові відбитки на папері. Біле полотно розквітає різнобарв'ям квітів сонячними відтінками. Сонячні діти малюють сонце. Арт-терапія розвиває у дітей не тільки мелку моторику, но і чувство прекрасного. Вони учатся. воображать, они учатся фантазировать, они учатся придумывать разные фигурки со своих ладошек, они видят в них разные, разных животных, цветы. Они учатся коллективной работе, потом мы из этих ладошек делаем общую такую работу, и им очень нравится, когда они вкладывают частичку себя в что-то общее, которое создается потом из этих работ. Досі невідомо, чому у здорових батьків народжуються діти із синдромом Дауна. Проте усім відомий факт, що поява на світ особливої дитинки не залежить від способу життя, генетики та соціального статусу. Люди, народжені із синдромом Дауна, замість звичайних 46 хромосом, мають у 21-й парі зайву третю. Тому й символічно, що 21 березня у 60 державах світу, у тому числі в Україні, визнано Всесвітнім днем, днем людини із синдромом Дауна. Меня зовут Надежда, фамилия Гритюк, я психолог за образованием, уже около пяти лет работаю с детками с задержкой развития. В последний год я сотрудничаю с организацией «Дети солнца», которая находится в Житомире. Сейчас, в последнее время, к дню детей людей с синдромом Дауна поднялся интерес к нашим деткам, но очень мало кто знает про них вообще что они, какие особенности их. Можно сказать, что дети Солнца в первую очередь очень дружелюбны. Они очень восприимчивы. Вот мы сегодня буквально с мамами разговаривали, что обычно детки до трех лет очень мало интересуются своими сверстниками. А наши дети буквально, ну вот как мы начали ходить, мы пытаемся поиграться с другими детьми. И эта особенность проявляется во всем, всю жизнь. То есть это доброта, это забота других, это интерес к другим. Обычно ребенок, который не имеет задержки развития синдрома Дауна, он, если увидеть человека, который плачет на улице, в 50% случаев он пройдет мимо, даже не обратив внимания. Ребенок с синдромом обязательно подойдет. Попробует погладить, обнять, утешить, помочь. В этом их специфика. Мы на занятиях пробуем учиться тому, что обычно дети засваивают друг у друга. К сожалению, дети с синдромом в большей части свои изолированы. Потому что некоторые не могут в состоянием здоровья идти в садик. Некоторые, скажем, не очень хотят видеть садики, потому что они, скажем, сильно активные или очень очень любят обниматься с другими детками, что воспитатели и директора считают неправильным, и поэтому они изолированы. И очень много того, что ребенок обычно засвоил в играх, у нас этого нет. Например, у нас дети дошкольного возраста. Основная деятельность – это игра. Должна появиться ролевая игра, сюжетная игра. В нашем случае этого нету, потому что дети не знают, что такое роль, игра, даже не все сказки знают, потому что некому рассказать. На уроках мы пытаемся играться с ними, включаемся в ролевую игру. Мы проводим занятия с элементами арт-терапии, то есть это рисование, лепка. В первую очередь это интересно деткам, во а вторую это развивает... Тоже моторику, движение рук, мышлительные процессы, то есть, которые при задержке развития, их недостаточно развиты. В-третьих, это способствует общению с детьми без, без синдрома. в том же самом садике. Если ребенок пока что что-то умеет, например, рисовать, лепить, там, делать цветочек. Делаем цветы, например, с бумаги, с проволоки, с ниток. другие детям это интересно. И они уже, скажем будут больше внимания больше на такого ребенка, больше вероятности, что они подойдут, будут играться. А В-третьих, ну, в принципе, про арт-терапию сейчас очень много кто говорит, и большинство знает ее про полезные свойства. Также мы используем элементы поведенческих терапий, то есть это научение ребенка самому, самому простому. У нас есть дети, которые учились Буквально, например, две картинки найти одинаковые. Просто две одинаковые картинки надо выбрать с трех. Мы не умели. Сейчас большинство это делает уже даже с пяти, с десяти картинок. Правда, тут очень медленная динамика. Если за год, за год, ну, практически за год работы есть успехи, по чуть-чуть. Ребенок научился, например, с трех картинок выбирать, с пяти. Он может уже четыре пары выбрать, но в то же время, да, динамика есть. Но общий уровень все равно не соответствует возрастной норме. Например, ребенку четыре года, а вот его умения, навычки соответствуют ребенку трех лет. Любым ребенком стоит заниматься с рождения. Просто эта работа разная. Для ребенка, который только что родился, очень важно физический уход. Это скажем, способствует развитию. Когда мама и папа его берут на руки, это очень нужно ребенку. Даже ребенку без синдрома, без ли, каких-либо отклонений, без задержки развития, обычному ребенку. Чтобы с ним приводили практически гимнастику, потому что физиологическое развитие очень нужно. А тем более это ребенка с синдромом, у которого обычно есть какие-то второстепенные заболевания, отклонения, очень часто связанные с двигательной системой. Поэтому массажи, гимнастики до годика – это обязательно. Обязательно, чтобы мама, папа, бабушка, кто близкий, разговаривали с ребенком. Потому что очень часто у детей с синдромом задержка речи. Ребенок не может говорить, поэтому нужно, чтобы у него был большой пассивный запас. То есть количество слов, которые он знает, когда вы говорите чашка, ребенок не говорит чашка, но показывает вам чашка или ее приносит, это уже пассивно. Значит, он слово знает, пассивный запас. Вот надо, чтобы он был большой, потому что когда ребенок сможет говорить, он обычно говорит позже, например, обычно ребенок в годе, ребенок с синдромом позже начинает полноценно говорить, то чтобы он мог уже говорить слова, а не произошло так, что ребенок уже научился говорить, но толком не знает слов. Например, листочек, как он называется, как правильно сказать, когда происходит, ребенок может говорить, но не говорит, и навыки теряются. Также важно проводить именно терапию, развивать ребенка, потому что, уже, как я говорила, они замкнуты в семье. Или среди, вот как, например, в организации, среди таких же детей, как они. То есть дети, которые не умеют, соответственно, они могут друг у друга научиться. Это рассказывать ребенку. Скажем, если у совсем у родителей нет времени, можно, например, выбирать какие-то познавальные уроки, видео. Вот их сейчас очень много. Не буду говорить, кто. Каждый родитель выберет урок, который для него полезен. То же самое, например, полчаса в день, когда мама, например, там, готовит папе ужин. Если ребенок это смотрит, это можно посвятить. Потом это с мамой, соответственно, вечером еще раз проговорить. Главное ну, – разговаривать с ребенком, брать его с собой. Например, если вы идете в магазин, возьмите его за руку, покажите, прокомментируйте свои действия. Мы покупаем сегодня картошку, будет каша. Или там картошка, пирай будет, сварим. Мы пошли, купили там курицу, мы ее запечем, это будет ужин. Пришли на кассу, у тебя дают эти деньги. Она нам дает наши продукты. Чтобы он отдал было действий что как происходит, чтобы его потом адаптировать в общество. То что основная цель, чтобы дети смогли жить в обществе, чтобы самостоятельно пойти купить себе тот же самый хлеб с кефиром, самостоятельно там доехать куда нужно в троллейбусе. Турботу про своих особливых детей матуси из места житомира и области проявляют не лише до какой-то чи или Це щоденна праця свідомих батьків для майбутнього. Об'єднані однією метою та ідеєю інтегрувати дітей із синдромом Дауна до життя у соціумі. Жінки створили Житомирську обласну громадську організацію Діти Сонця. Okay. Ти з собачкою гралася? Так? Mm -hmm. да? Грала з собачкою? Yeah. Так. Собачка гарна. Так. Yeah. Да. А як її звати? Yeah. Забула. Каже, кеш. Ми ж крапи. Кеш. Мама нам розкаже. Галя, розкажіть, будь ласка, яке найбільше заняття подобається тут вашій дитині, скільки взагалі сюди вже ходите? Ну вже як відкрився центр, виходить, цей, що ми відкрили. І з тих пір ми ходимо сюди. Тобто підводи, так? Так. Да. Заняття самі різноманітні. Скільки вже ми знімали, скільки побачили? Що найбільше Маші сподобається подобається? Ну, Маша любить вона, вона не від чого не відказується, вона все їй цікаво, все вона любить. Наприклад, малювати вона любить, собачкою любить займатися, картинки складати, ну, різнообразно. А скажіть, вдома у вас старші молодші є? У мене два старших сина. Чи вона любить з ними гратися? Чи їх наслідує? Вона дуже їх Можливо, на пиши. Вона любить, вона любить старшими, вона їх поважає, тому що вони старші і вона їх. Слухає? Так. Да. Вона любить ляльками гратися, любить малювати. Ну, вона так допомагає, наприклад, мені, там, що я там роблю, вона все допомагає. Так. І питається все повторити. Да. Хто робить старших, вона все робить так, як. Дивлюсь. Це я бачу таку і радість приносить велику, так? Ну так. Да. Вона дивиться. ходить до садочку. Да. 59-й садочок. Чи подобається їй садку? Да. — Так. Приходить задоволена. Так, да, їй подобається. Наприклад, з дітками вони там і займаються, і танцюють. На зарядку вони приходять і сплять. Наприклад, вона для садик, це теж, наприклад, для дитини. Звісно, хотілося, щоб був би садик з обичними дітками, а не такі дітки, що не говорять, що вона, наприклад, для неї це тяжко, якщо діти не говорять, і нічого вона не може і за їх знайти. Життя в громадській організації насичене і цікаве. Це й відвідування кафе, виготовлення солодощів власноруч, малювання долоньками і заняття з психологом, іпотерапією та каністерапією. З давніх времен ще з грим Гіппократа було замечено, що анімалотерапія дуже положительно впливає на дітей. на их развитие, на их физическое и умственное развитие. Они помогают развитию э, умственных способностей, э, речи, разговорных, двигатель, двигательной э, системы моторики детей. Поэтому, поэтому давно уже э, этот метод применяется за рубежом. У нас на Украине этот метод развит не очень сильно, слабо. Поэтому на Украине мы его развиваем. Э, у нас в Житомире э, в центре Бедлине Полисии э, раз... занимаемся лечением детей э, как и по терапии, так и каныстерапии. Животные всегда влияли на эмоциональное и психическое развитие детей очень положительно. Поэтому применение их метода надо шире развивать. И применять потому что это уже мировой опыт который который уже доказан и доведен его полезность и его конструктивность Как вы смотрите у детей, которые имеют синдром Дауна, после занятий с собачкой, кеш? Ну, когда мы начинали заниматься собакой, значит, дети часто боялись, отвлекались. Сейчас более можно собрать детей, посадить, сделать какое-то занятие, провести занятие. Это больше похоже на занятие. Вот. Значительно стали меньше обращать внимание на лай собаки. То есть у нас была с этим как раз проблема. Он лаял, и все боялись и плакали. На лай собаки. То есть можно попросить ребенка сделать что-то, и он делает. То есть это идет контакт с ребенком. Тобто ми стали більше ізучати То Тобто я можу попросити і заставить ребенка зробити определенну траєкторію движения, чого раніше не можна було зробити. Дітки у нас от різного віку, так, і приходять вони з братиками, сестричками, які не мають, скажімо, такого синдрому. І це також дає якийсь позитивний вплив. Так? Окрім того, не всі вдома мають домашню тварину, а взагалі, як і психологи, стверджують всі, і педагоги, домашня тваринка дуже добре впливає на дитину. Позитивно, от, так, позитивно. Вони як... Добрейшие руки Я хочу дети сами по себе такие добрые солнечные, да? И мне с собой дружнейшее нравится. Да, да. Э, когда я начала приходить заниматься с детками, меня очень поражала доброта их к людям. То есть ко мне прибегали дети, обнимали абсолютно незнакомого человека, да. Но в то же время их движение по отношению к животным к чему-то более мелкому. да, У них более такие были резкие, да, они хватали собаку. Сейчас мы это все объяснили ребенку. Ребенок понимает, как правильно себя вести, он понимает, как надо заботиться. Понимает, как кормить животное, да, то есть не берет печенье себе, а берет, а печеньку дает собачке. То есть, ну, есть улучшение явное, есть забота какая-то, более добрее дети относятся, даже к друг другу. Вот если понаблюдать, они могут толкаться, но когда gee, включается собака, все, они перестают, у них как бы получается общее дело. А что есть дефункции, пометила, они они мало размовляют, да? Не Да. А вот с собакой они. Да. Да, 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 да. Вот это и есть основное, что можно собакой попросить ребенка сделать какую-то физическую нагрузку, сказать определенное слово. Но здесь есть проблема. Эта проблема есть у детей с синдромом Дауна и детей с синдромом аутиста, ну аутистами, я имею в виду, вот. И эти дети идут на контакт с животным, с человеком, начинают разговаривать, выполняют просьбы. Это основное, то, что мамам невозможно заставить ребенка делать какие-то физические нагрузки и а братья и сестры, которые приходят нормально, они как бы показывают пример здоровой детки, показывают пример и это облегчает даже работу с такими детками. Маленькая Вера разом с мамой Тоней в дома и прибирает, и куховарить. Загалом повторяет все за матусою, полюбляя позувать и перед фотокамерой. По-перше, хочу сказати, я дуже вдячна взагалі тим людям, які звернули увагу на наших дітей. Адже у матусі, перш за все, хвилювання за що? Як мою дитину прийме суспільство? І завдяки таким людям, як Олексій, який працював місяць, працював, шукав, ходив з нами. і фотографував наших діток, будь-де. Це по-перше, дякую йому за цю працю. А по-друге, стосовно. Новірунки, я взагалі помітила таку тенденцію. Ми з нею дуже часто буваємо на репетиціях стосовно фотомоделі, да кар'єри. Вона разом з своїми дітками на сцені і співає, і танцює, і полюбляє дуже позувати. Ну, тобто вона розвивається так, як всі звичайні діти. Тобто у розвитку я б не сказала, що дитина чимось обмежена. І ми, матусі, намагаємося якомога більше показувати, ширше показувати той світ, в якому їй доведеться жити. Ну і також вчимо їх самостійності, щоб вони в житті принаймні могли себе обслужити. Взагалі ці діти несуть добро і любов. Маленькі житомиряни, діти сонця спробували себе і в якості фотомоделей. Цікаві миттєвості із їх життя, спроби щось зробити власними руками. Довірливі оченята та щирі посмішки у віковічним на світлинах житомирський фотограф Олексій Лубягін. Бальшое спасибо людям, которые делают вот для этих деток, да, для э, з синдромом Дауна, все то, что они для них делают. И, вы знаете, я вот за это время, за месяц, я пришел к Ирине Станиславовне где-то месяца полтора назад, она мне предложила эту идею, я загорелся, и вот за этот месяц я познакомился с прекрасными людьми просто невероятными. Я никогда ну я, я знал, что добрые добрые люди есть, отзывчивые люди есть, но люди, которые все свое время, все свое, э, ну там всю свою энергию тратят на то, чтобы помогать другим людям, для меня это было ну еще раз э, ну, поразительно. Да, вот как мы вот в наше время забываем о таких простых вещах, что можно делать э, какие-то добрые дела для других людей. И вот Снежана сказала, что было сложно снимать деток. Я скажу так, не сложно. И съемка этих деток ну, вообще не отличается от съемки каких-либо других детей. И я как-то даже ну на каком-то этапе я просто даже перестал замечать то, что у них ну, что-то ну что они как какие-то необычные. Для меня вот они обыкновенные детки. Я каждого из них знаю по имени. Мне каждый из них знаком. Я там снял несколько тысяч фотографий и э, для меня это было очень приятно да, делать и э, я надеюсь что это не последний раз что мы будем еще вместе с, с ребятами сотрудничать по каким-то другим проектам э, я со своей стороны уже пообщался с многими фотографами в нашем городе которые тоже выразили желание помогать каким-то образом снимать э, делать какие-то репортажи делать какие-то подборки каким-то другим образом помогать то есть я думаю что Этот процес тільки починається, і ми ще не раз увидим много хороших фотографий, сделанных мной мною чи моїми колегами. І ну, я думаю, що буде ще багато чого интересного. Так що спасибо вам большое і рад, що я ну, хоч чем то змог вам допомогти. Фотовиставку студенти-волонтери Житомирського державного університету імені Івана Франка та представники громадської організації Діти Сонця. Назвали без гену зла», вкладаючи у цю назву і констатацію про те, що саме сонячні діти дивляться на цей світ по особливому через призму добра і сподівання на те, що без гену зла настане колись і життя на планеті.